удивительный день. Просто удивительный. Вы знаете почему? Потому что вот эта пара, это такие добрые люди. Вы посмотрите, какие гости у них. Я даже вот диву даюсь. Вы понимаете, это может сделать только русский человек. Только русские люди настолько гостеприимны, настолько щедры ко всем, да? Поэтому, дорогие мои, я вам дарю символ счастья, добра и мира. Вот этот вот цветок домашний, вы будете радоваться, он будет вас постоянно оберегать. А теперь я вот передам слово Татьяне. Дорогие Анатолий Дмитриевич, Лариса Мироновна, люди, которые посвятили друг другу 60 лет своей жизни, достойны настоящего уважения, а их 60-летний брак входит в историю их поколений. Пусть сохранится все то, что дорого вам было столько лет, все то, что создано с трудом, с душою, пусть крепится. Своим примером вы доказали, что для чувств препятствий нет. Я с восхищением желаю вам долгих и счастливых лет. Горькая! Спасибо! А теперь, мои дорогие, я сейчас все-таки поздравлю песней эту пару, потому что, ну, нет баяниста, ну, не сошлось у нас там вот с минусовками в аппаратуре. Поэтому я думаю, что вы все, кто меня знает здесь, вы эту песню знаете, давайте мы поддержим, да, и для них споем. Пока живешь на белом свете, радуйся, а если очень горько, то поплачь. Никто не застрахован в жизни, кажется, от неприятностей неудач. Пока на небе ясно всходит солнышко, пока в ручьях бежит, звенит вода, ты эту радость в жизни пей до донышка, а выпил все, и горе не беда, и горе не беда, и горе, горе, горе не беда. Пока душа над Божьей молода, пока живешь на белом свете, радуйся и не считай, мой друг, свои года, и горе, горе, горе не беда. Пока душа над Божьей молода, пока живешь на белом свете, радуйся и не считай, мой друг, свои года. Они спешат куда-то и торопятся, а впереди тебя бежит молва. Пока душа твоя как печка топится, ты не зевай, подкладывай дрова. Пока играет кровь, как речка вешняя, пока трепещет сердце от любви, ты не держи коней, пускаться бешено, став на дыбы у краешка земли, у краешка земли. И горе, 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 не беда, пока душа над Божьей молода, пока живешь на белом свете, радуйся и не считай, мой друг, свои года. И горе, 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 не беда, пока душа над Божьей молода, пока живешь на белом свете, радуйся и не считай, мой друг, свои года. И не считай, мой друг, свои года. Вообще, на нашей родине, значит, за русских по-русски поднимем бокал, чтоб конь под седлом никогда не упал. Горит пусть душа, а пока все для нас, чтоб твердой была за Россию рука. Подняли тост! Подняли тост!